В минувшее воскресенье вышел очередной выпуск YouTube-шоу Атара Кушанашвили «Каково», который посвятили Юрию Шатунову. Экс-солист «Ласкового мая» умер 23 июня в возрасте 48 лет. Причиной, по официальной версии, стал обширный инфаркт. Похороны Шатунова растянулись на 3 дня. По некоторым данным, проститься с певцом пришло более 70 тысяч человек. Кстати говоря, добавлю от себя, что официальная версия сильно занижает эту цифру. Люди плакали, несли белые розы, о которых пел Юрий. А один из поклонников звезды, который не смог явиться лично, даже пригнал к Троекуровскому кладбищу грузовик с цветами. И их раздали всем желающим. По словам Кушанашвили, смерть всенародно любимого артиста стала большим потрясением, еще большим, чем преждевременная кончина Жанны Фриске. Она умерла в возрасте 40 лет, 15 июня 2015 года. Или Юлии Началовой. Певица не стала на 39-м году жизни, 16 марта 2019 года. Что в нем такого? Что все его признали своим сыном и дальним родственником? Почему именно Юра Шатунов стал той переломной вехой, которую почувствовали люди в ожесточившейся стране? Они поняли, что это самое главное, чего нам будет не хватать – сантиментов. Оказывается, сантименты во все века – это главное, что есть у нормальных людей, высказался журналист. Он добавил, что величие исполнителя хита «Белые розы» не в том, что он умел петь. Как раз таки, утверждает Кушанашвили, Юра был далек от вокального мастерства. Попади Шатунов к Александру Градскому, когда тот был наставником голоса, он бы его разнес в пух и прах. Но ведь Шатунов не про это. Он про то, чтобы показать всем, что сердце и душа превыше всего. Если ты не владеешь нотами в понимании рода Стюарта, то это не значит, что ты не покоришь миллионы людей, будучи просто хорошим парнем. Автор шоу вспомнил, как Юрий выходил на сцену, когда о нем только заговорили. Юноша, осиротевший в 11 лет, ничем не показывал свою обделенность. Он никогда не сетовал, считает Кушанашвили. Он влюблял публику своей улыбкой. Такой нет ни у одного из действующих артистов, отметил Атар Кушанашвили. Поэтому в последний путь артиста провожало гораздо больше людей, чем гораздо более именитых коллег. Например, Валентина Толкунова, которая скончалась 22 марта 2010 года, чем не совпадение с эпохой. О ней бы Леонид Парфенов, исследователь эпох, сказал много значительных слов. Но мне Шатунов ближе. Вечная память Толкуновой, но Шатунов – это я, это вы. Это даже то молодое поколение, которое не знает его прелести. Мы, как белые розы, хотели внимания и ласки, и люди шли попрощаться не с самим певцом, хотя и его боготворили, а со светлым и добрым парнем, который верил, что свет и доброта сильнее всего, заключил ведущий. Добавлю, что по поводу феномена Юры Шатунова на прошлой неделе высказался и Сергей Соседов, музыкальный критик, который не одно десятилетие освещает события в отечественном шоу-бизнесе, заявил, что экс-солист «Ласкового мая» был любимцем публики, а звездные коллеги считали его выскочкой. Это и объясняет, что на панихиду по нему приехали немногие. Оплакивали артиста популярные в 90-е Игорь Наджиев и Феликс Царикати. Букеты белых роз принесли Николай Басков и Игорь Крутой. Последний помог в организации похорон. Он оплатил место, которое, по словам директора Шатунова Аркадия Кудряшова, стоило около 4 миллионов рублей. Впрочем, друзья, давайте вспомним и высказывание Соседова более полно, которое чуть ранее я уже освещал на этом канале, но здесь оно, наверное, будет к месту для дополнения высказываний Кушанашвили. На прощании с Юрием Шатуновым были замечены Николай Басков, Игорь Крутой и создатель «Ласкового мая» Сергей Кузнецов. По мнению Сергея Соседова, остальные артисты не пришли на похороны не из-за занятости или личных дел, а из-за прохладного отношения к умершему музыканту. Здесь не очень понятно, что имеет в виду журналист и музыкальный критик Соседов. Что значит прохладное отношение к умершему? А к живому у них какое было отношение? Если критик решил помериться прохладой с мертвыми, то, на мой взгляд, шансов у него немного. По крайней мере, пока он не начнет судиться с Разиным.
Но продолжим. Николай Басков и Игорь Крутой пришли на закрытую церемонию прощания с Юрием Шатуновым. Коллеги относились к нему так себе, если честно. Вот Кобзон много помогал, к нему много народа приехало. А здесь другая история. На прощании были поклонники и поклонницы, те, кого он очаровал своими песнями. Не вижу ничего плохого в том, что к Шатунову на прощание не пришли коллеги. Я, например, видел Юру 3 раза в жизни. Я что, должен на похороны идти? Каждый решает это для себя. Никого обвинять не стоит, сказал 54-летний критик. Есть мнение, что данное высказывание трупа критика является резким. Я ничего резкого здесь не увидел. Во всяком случае, в отношении Юры Шатунова. Если отнестись с вниманием, что соседов скорее всех остальных назвал стадом, которое ходит только к тем, кто их прикармливал, и что еще меня порадовало в данной новости, это то, что получается, что поклонники пришли не из-за подачек или какой-то благодарности, а потому что их позвало к этому действию сердце. Есть у меня смутное сомнение, что соседов соберет на своих похоронах хоть 1/100 того количества людей, даже если каждое воскресенье будет раздавать бесплатный хлеб у себя под окнами. Ну разве что пара голубей найдет его могилу и сделает то, чего и заслуживают критики, не способные даже выразиться правильно. Руки трупа вытянуты вдоль соответствующих коленей, но одна покоится на груди. Во время осмотра жена трупа, гражданка Сергеева, находилась в нетрезвом виде, мешала производству осмотра, обзывая лицо, производящее осмотр, мудаком, козлом и говном.